дорогие друзья! Вы на нашем семейном канале. Сегодня я вам предлагаю рецепт своей вкусной таканы. Такана у меня будет состоять из синих баклажан, перца, помидор, лука, чеснока, горького перца. Также нам понадобятся веточки петрушки, веточки сельдерея и перышки зеленого лука. Значит, я разложила свои овощи на пергамент и теперь отправляю в духовку 200 градусов и будем запекать эти овощи. Значит, очень мне нравятся вот эти баклажаны, они не горькие, без горечи, очень нежные по сравнению с теми длинными. Значит, у меня тут 4 синих баклажана и за 10 перчиков сладких. Значит, нам надо все это запечь в духовке. На полчаса отправляем в духовку. А тем временем будем нарезать мелко наш репчатый лучок. Будем резать очень меленько. Так мы нарежем весь лучок. И затем нарежем мелко наши помидорки тоже. Значит, мы нарезали меленько наш лучок, налили подсолнечное масло в сковородку. И теперь нам надо его поджарить слегка до золотистого цвета. Буквально минут 5, чтобы он не сильно поджаривался. Добавить еще подсолнечное масло. Так, и тем временем начинаем резать наши помидорки. Тоже очень меленько. Прям как лучок. Значит, наш лук подзолотился уже слегка. И мы отправляем сюда наши помидорчики. Минут 10-15 они тоже у нас протушатся. Подружатся. Перчики у нас уже спеклись, и мы их просто очищаем, чистим вот до такого вида. Наши синие тоже испеклись. И мы тоже так же очищаем, как и перец.
Значит, мы перемещаем все с нашей сковородки в казан. И поочередно режем меленько остывший перец. И потом остынут синие, тоже нарежем меленько. Наш перчик порезали, отправляем в нашу стакану. Начинаем резать синие. Тоже меленько, кубиками по возможности. Так, мы нарезали наши синие. И отправляем тоже в наш казанчик. Так, и можно посолить по вкусу. 3 щепоточки соли покладу. Помешать. И минут 10-15 нам надо это все протушить. Нашу массу. Протушим, потом охладим и добавим еще недостающие специи, которые приготовлены у нас. Так, пока наша такана 5 минут тушится еще, чтобы наши все овощи смешались, подружились, мы взяли вот такой маленький перчик, но он очень и очень острый. Вот, и нарезаем его меленько. И добавим для пикантности нашу такану. Это на любителя. Кто хочет, пожалуйста. Кто нет, значит не добавляйте. Совсем немножко. И выдавливаем чеснок заранее, для того, чтобы потом его тоже добавить в нашу такану. Значит, наша такана остыла, мы уже ее выключили. И добавляем последний штрих, это чесночок для пикантности, для остроты. Тоже все размешиваем. Нашу такану размешиваем хорошо. И вот такой рецепт, вот в таком виде, как оно сейчас в казане, с чесноком, с перчиком, вы можете распределить ее по банкам и простерилизовать хотя бы 40 минут в таком виде. И вам будет готовая закатка на зиму. Если вы хотите подать к столу сейчас, значит, мы ее набираем на тарелочку, выкладываем. Вот наша стакана вот так вот выглядит. Посыпаем ее. Тут лучок, сельдерей, петрушечка. И в таком виде подаем к столу. Все, дорогие друзья, на сегодня все. Вы были на нашем семейном канале. Всего доброго и до свидания.